Вес стали? Не, так. Нет. Обороты. 2800, да? Все. А, антенна. Ну это, слышишь, турбина дует, патрубки аж пухнут, блядь. Ну, нормально, значит. Или дохуя? Нормально. Ну давай что, добавлять будем что? Надо бы убавить топливо. Убавить хочешь? Да, вот попробовать, чтобы он, ну, расход как бы. Или ты думаешь, ну, Не, если смотри, если дыма нету, ну давай я его убавлю его. просто вот сейчас смотри, я попробую. И вот кулер такой, как кипяток, пиздец стал, блядь. Ну да, Это это турбина хуярит так, да? турбина работает хорошо у тебя. А ты прям тут сейчас, да? Да, да, давай, я сейчас добавлю его. То есть убавлю. Не-не-не, пусть работает. Давай пробуй. Надо будет холосты добавить. Можешь добавить ручкой? Чуть-чуть добавь. Сейчас, Ну, пробуем, давай. они холосты не добавят, то есть винтов только надо. Ну да, или тут. У тебя на 10 есть ключик? Да. Давай. Надо браться. А там у тебя вода или что там внизу? А там набирается потихоньку. А, набирается. А, у тебя тут и моторчик, это отсос, да, это воды? Нет, Нет? это не раздельный трубы. Ну, там уже где протекает, она всю жизнь там вода. Дождик капает же все равно. А я смотрю, она у тебя капает тут там, где вот это, вал входит в этот. Да? Ну да, он там он капает. Надо посмотреть больше. Что, да? Не надо пока, да? Сейчас, погоди. Давай, заводи. Проверил, все, да? Добавили обороты. Давай, поехали. Там, А? там. Да.
Я тут все равно вылезу. Обороты столько же? Нормально это? Да, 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 да. Но он чуть меньше показывает, может сейчас на сотню больше. Вот А, замеряли таким механическим тахометром. у тебя и давление турбины есть же, да? Это, не, это масло. А, масло. Ты говоришь? Так вроде порезвее выскочил. Порезвее. Значит, нет, значит, сильно много было добавлено. Есть такое. Когда дохуя добавляешь, Может, она тупит. А выход есть куда-нибудь отсюда? Да? Вот туда в дон. Что, может, еще убавить? Не, нормально. Какой вкус? Не, у тебя катер здоровый, волну хорошую поднимает. А вибраций нету, вот сделай холостые. Смотри, вибрации нету. Я говорю, он прогревается, но становится лучше. А, прогревается. Немножко еще подтягивает, на холостых, то есть, если бы это идет с клапана, то ему похуй. Не, это не это из-за поршневой это так вот, когда прогревается и лучше. Но поршневая здесь нет, ну, блядь, он ни масла не берет за весь сезон, ни грамма, блядь. Сколько новые, диджи охуительные были, да? Поршневая, я сомневаюсь, блядь. Я говорю, может, не знаю, а изотопки так не должно быть, да? Она ж один пунктер, она намеренно дает на все или нет? Ты, наверное, давай снимай форсунки, или потом, когда на этого, на осень, снять форсунки, посмотреть все-таки форсунки. Как это отключить форсункой? Да, А у тебя этого нет, да, центра? есть. У нас-то есть на работе, не знаю, там, блядь, но мы их свои проверяем. Ну, есть, надо проверить форсунки. Он если раскрутили новый, может настроили там так? Ну да, может неправильно настроили. А как он должен, он вообще должен стоять, звенить. Ну понятно, да.